Громкий звук удара разнесся по всему залу магазина электроники «Неотех». Посетители замерли. Молодой консультант только что с силой ударил пожилого мужчину, и тот, не удержав равновесия, отступил назад и ударился о стеклянный прилавок. Его очки упали на пол и разъехались в стороны. На несколько секунд в помещении воцарилась странная тишина, а затем кто-то достал телефон, кто-то усмехнулся, кто-то начал перешептываться. Старик держался за край стойки, тяжело дышал, но не произнес ни слова. Он не оправдывался и не спорил. Просто поднял очки, аккуратно протер их рукавом и медленно вышел. Никто из присутствующих не знал, кем он был и зачем пришел. Никто не догадывался, что этот короткий момент станет для обидчика началом конца. Пожилого мужчину звали Уолтер Хейс. Ему было 68 лет. Он жил в городе Ривердейл и всю жизнь проработал автомехаником. За десятилетия он восстановил сотни двигателей, умел определить поломку по звуку и никогда не требовал к себе особого отношения. В тот день он пришел в магазин не для себя. Он хотел купить ноутбук для внучки, которая получила место в университете, но не могла позволить себе технику. Его старая куртка, выцветшие джинсы и рабочие ботинки резко контрастировали с блеском витрин. Для персонала он выглядел не как клиент, а как помеха. Когда Уолтер осторожно коснулся клавиатуры самого дорогого ноутбука, это стало поводом для агрессии. После случившегося он не поехал домой. Он перешел дорогу и зашел в маленький, почти незаметный магазинчик с облупившейся вывеской и простыми витринами. Там его встретил совсем юный продавец, который говорил спокойно и внимательно. Без насмешек, без подозрений, без высокомерия. Уолтеру терпеливо показали недорогую модель, рассказали о ее возможностях и дали спокойно попробовать. В этом магазине он снова почувствовал себя человеком. Через час он сделал неожиданное решение. Приобрел сразу 12 ноутбуков. Один для внучки и еще 11 для студентов ее школы, которые не могли позволить себе такую покупку. Оплата была произведена сразу, наличными. Тем временем, через витрину большого магазина, напротив, все это видел тот самый консультант. Его лицо побледнело, когда рядом с ним появился управляющий. Тот уже знал, кто был этот пожилой мужчина. Уолтер Хейс владел несколькими автосервисами по всему региону и давно помогал образовательным программам. На следующий день консультанта уволили. История разошлась без громких слов и скандалов, но ее смысл был прост. Уважение не стоит ничего, а презрение может обойтись слишком дорого.